Всем привет! Всем привет! Ух, какой ветер! Пошли туда. А кто стучал? Дождик идет. У нас 9:30 утра. Плюс 13 градусов. И дождик. Опять холод собачий. Дождь пошел. Пошли отсюда. Пошли отсюда. Текаем. Нет, знаешь как? Приложи его вот так, чтобы он был. Вот этот пальцы ладонска. Что закажем? Сейчас будет фокус. Точно? Сумление наше. Засовывай. Они Лешик. Мой Лешик пострадал. Шо, разбил? пиздец, сует свои пальцы куда-нибудь. Увлажняет ее и освежает по полной программе. Такая вот сила природы. Шо? Ничего обычного. Чуть не погиб. Да. Я смеялся, да? А что так бывает, да? 10 минут и готово. Ароматный шашлык, сочные томаты, нежный Помажь чем-нибудь, Дох. это легко. Индилайт. Сочно. Верхушка. Тебе там можно посветить? Не. Уже темно. Генерал уловил контактную линзу. Может, вы нам поможете? Еще чуть-чуть осталось. Варя, дочка, осталась.
Наказание предусмотрено за то, что мы сейчас делаем. Вот и майская? Да. Ага. Ну, вам помочь. Отлично. Прям как масло на хлеб. Тебе за это дадут большое. После всего, что я видел? О, должен вам сказать, тут вчера приходил один новенький, спрашивал ваше досье. Его зовут Уильям Купер. 6-1. Смазливый. Можно сказать, что смазливый. Хотя мне он показался крутым. Доставьте себе книга. Вы тоже, мистер Моузес. Что такое? Что такое? Холодно. Ну что это такое? Ну, надо включать отопление. Сыро, пасмурно. Хорошо, хоть не жарко. О, гремит. Гремит. Так. Бочка полная воды. Хорошо. О, какой гром. А мне надо собирать Серегу. Серега сегодня уезжает. Завтра на работку. Надо сейчас собрать ему гостинцев. Сумочку. Накрыли там он огурцы, посадили, накрыли парничок. А его ночью сорвало. Такой ветер был ужасный. Да и сейчас тоже ветер нехилый. Сорвало. Ой. Как шандарахнула такая молния. Лешек. Ага. Я текать. Прямо тут над лесом. Ага. Вот такая. Тыдых. Ага. А ты чего? Шо, испугалась? Так перекреститься надо было. Блин. Разгар холодной войны послен был создан одним американским генералом, как средство нанесения первого удара по Советам. Это все. Ну что, идите, пойдем? Да? Это я. Хорошо. Разгар холодной войны. Строится мощностью мегафона. Все, почти конец. Москву дипломатической почтой по частям. А потом бомба потерялась. Это все. Вы потеряли бомбу в Москве? Изобретателем был Эдвард Бейли. Теперь все. Что? Это моя ошибка. Эдвард Бейли. Попытка номер 2. Сейчас как шарахнула, как блеснула вот там над лесом. Как шарахнула. Я бегом текать в хату. Фух. Испугалась. Такая молния была. Не получилось снять. А может, будет видно на большом экране. Птички запели.
Может, будет погодка налаживаться. Не, все еще гремит. Ну что, получилось? Да? Сделали? О, у Лешика сломалась. Что? А, шашлык? Серега все сделает, за что не возьмется. Да, Лешик? Молодец. Ребята лестницу убрали. Потому что она уже вон трещит по швам. А мы к ней так привыкли уже. Теперь без лестницы пусто. Да, Лешек, чего-то не хватает. Да? Ну, надо лестницу 3D нарисовать. Кормушку теперь некуда вешать. 3 алюминия там есть. Не, это... Не знаю, что. Все, нету лестницы. Эх. Жалко мне ее. Там Лёша. еще валяется там какой-то. То ли мышь, то ли крот. Да? На пруду. Да. Кто-то погиб. Это в маленькую комнату где-нибудь. Маленькую ставить, да? Что? Это на улице. На улице? На улице. А ну-ка. Сережа привез нам камин такой вот. Сейчас посмотрим, что за камин. Уличный. Вот тут бутылка с водой еще. Это то, что горит. Рожек, наверное. Да. Аккуратненько. О, какой. А это что? Сюда розжиг заливается. А, так оно... Батарейка села? Не. О. А, и оно вот горит просто сам розжиг, да? Там еще камни остаются. А, и камни. Камней у нас полно. Это тушить. Это тушить? Да, вот так. Ага. Чпок. Это поджига. Это поджига. Это поджигалка. И что дальше? А все, Вот. вон камни. А, и даже камни есть? Да. Ух В ты, в золотом- каком мешке. в золотом Ничего мешке. себе. Вот это да. Может здесь это богатым золото бриллиант. Это, Лешек, мы когда построим террасу, да? Вот так обкладываешь, камешки. О, какие камешки. Угу. Отсюда Класс. обкладываешь, поджигаешь. Ну, это, А стекло, наверное, ну это ж налил надо сюда. аккуратно, Ага. чтобы стекло не разбить. Ну, жаростойкое. Жаростойкое. И так вон, это, Инструкция. вон, видишь, как он горит. Ага. Сюда чего класть? Ничего? Ничего не надо. Ничего. Просто горит и всё. Да. Ага. Как правильно зажечь печь? О, видишь как. Эту банку потом, эту ставишь и сверху стекло. Мгм. Вот он зажечь. Вот. Вот. Мгм. Вечный Это огонь. для романтического вечера. Нам с Ага. тобой, Лешек. Ага, Да? да, Будем заниматься романтикой? будем.
Какаши точнее. Видишь, этой штучкой тушить. Надо вот это. Ага. Ага, все воздух не пустил. Ну да. А рожих это самый обычный рожих, да, вот покупаешь, который, Ну, я что-то читал, да, там что-то. ну Я да, не да, помню, что это такое. наверное. Он без срока этого самого там. Годности. Бриллианты, блин, лучше бы здесь были бриллианты. Такого размера, да? Да. Сейчас мафия налетела тут, все, мокрый просоюз на весь мир. Хакер. Деревенский. Джет Ли прискакал бы, отдайте наши бриллианты черные, помнишь? Вот такой каминчик. Классный. Марк, заказчик прискакал бы, это наши бриллианты. Все было? Камни, камни. Камни. Аккуратненько там. Делаем. Вот. Вот так. Уноси, Лёшек. Хорошо. Чуть-чуть погрелся, хватит.